Доброго дня всем! Сегодня покажу и постараюсь объяснить, почему втулки в моторчиках печек отопителей автомобильных все равно скрипят после смазки их каким-либо маслом. Все дело в том, что втулка она пропитана изначально с завода смазочным материалом. Смазочный материал этот постепенно высыхает, и смазка потом извне она уже не способна пропитать эту втулку. Давайте сейчас втулочку нагреем заводскую и посмотрим, что будет происходить. Мы увидим, как сейчас со втулки начинает капать масло. То есть это именно то масло, которым она была пропитана с завода. Вот оно загорелось. Многие думают, что втулка она просто бронзовая, но нет. Она не просто бронзовая, она очень пористая, и она пропитана. О, как загорелась, даже потушить не просто ее. Вот в этом и проблема, то что это масло становится вязким, сохнет и начинает втулка из-за этого скрипеть. И мажьте, не мажьте ее сверху, бесполезно, она уже не возьмет в себя эту новую смазку. Ее надо сначала выжечь, а затем пропитать новой смазкой, только тогда будет результат.